Вот так вот. Майже получилось. Ну, майже а получилось. Дякую тебе, Господи. А ты скользкая! Как не дал? да <связывая> ха А я уже рот открыл на будку. Ха-ха. <связывая> Обед! Капец. Земля попала. Такая сливость. Нехорошо, наверное, мусорить. Свой мусор заберем с собой. Капец. Вот это одиночек! <связывая> Классно! Просто невозможно стоять! Идти, блин, скользко, как по Так, АБС что-то затух, нехорошо, ну ладно, датчик справа, я падал на левую сторону, может какая-то Так, здесь вроде еще твердая почва, похоже на иней, И не факт, что она глубоко промерзла. Тихонечку переступаю ножками. Так, а там походу что-то сильно все перекрыто для меня сейчас. Что, Вы наверное немножко поняли, что я в какой-то засаде я пока не могу найти дорогу, чтобы доехать вокруг озера до тех чуваков, которые с той стороны. И походу та дорога, с которой я упал, скатился сюда вниз. Упал, ну скатился. То это, по-моему, она единственная и наверх. Сейчас я попробую зайти на эту дамбу. Хотя здесь написано не заходить, нарушение закона. Но я попробую посмотреть, если. Место, где озеро так просохло, чтобы там была ну, возможность переехать с одной стороны на другую. Если нет, ну, буду вообще очень сильно думать. Возвращаться опять на ту гору, где я падал. И постоянно, чуть ли не на себе, затаскивать моцик наверх. Вообще не хочется. Чувствую, что он не вылезет. Так что, помолимся. И будем думать о хорошем. Надо верить в чудеса. Да. Оказывается, я не смогу проехать, видите, там не видно было сверху, а здесь живой канал, который я не перееду, который я не перееду, ай-яй-яй, с этой стороны дамбы, вон какая-то дорога есть, Но как на нее попасть и куда она ведет, пока не понимаю, пошел изучать, надеюсь, меня никто не арестует здесь. А если арестуют, буду просить помощи. Все. Прекрасный день. Прекрасная погода. Все очень хорошо. Всех люблю, обнимаю. Прошелся по дамбе. По ней проехать можно, если бы были ворота открыты. Никого живых людей нет, чтобы кого-то попроситься. Поэтому сейчас возвращаюсь к Моцику. Еще сейчас иду по дамбе и налево сверну. Посмотрю, куда там тропа пошла. Может быть она куда-нибудь в лес и меня выведет на основную дорогу. И буду возвращаться, если что, то буду возвращаться по той пути, как ехал сюда. И любые заезды в лес, более-менее какие-то, если есть, то буду пробовать пытаться на прорыв идти. Потому что на гору, там, где я ехал, я вот смотрю отсюда. Она одна, вот если ее до нее не доезжать, то какие-то вот, ну, лес какой-то низкий, типа долинки. По долинке мне гораздо будет проще. Я надеюсь, здесь какая-то тропка есть, чем в гору лезть. В общем, как-то так у меня. Все прекрасно. Хотя бы покажу, какие грибы у нас тут водятся. Видите? До каких размеров дорастают. Так. В общем, я отсюда вышел. Нашел как-то проехать сюда. Можно попробовать. И куда-то же эта дорога ведет. Надеюсь, что куда-то она меня выведет буду пробовать буду пробовать иду, возвращаюсь к моцику есть повод поблагодарить этому месту, это место за то, что показало нам такие классные красоты опыт и буду я двигаться вот по той тропке туда к высоковольтным линиям и надеюсь там где-то какой-то выход найду красавчик, вообще полный красавчик Весь в грязи. Прости меня, родной. Прости. Какая-то дорожка есть. Сни і читаю з'яснів Поясни, Чого не зрозумів самота. Обіймає і тихо питає чи не та, чи не та, чи та а я чекатиму. Скільки треба, я чекатиму, лише на тебе, я чекатиму, буду тримати небо, небо триматиму лише для тебе. лише на тебе я чекатиму. Буду тримати небо, небо триматиму. Я Чекатиму, стільки, скільки треба, я чекатиму, лише на тебе я чекатиму, буду тримати небо, небо триматиму, лише для тебе, я чекатиму. Я чекатиму. Буду тримати небо. Хоч ніби і сонечко світить, але температура ну, не більше, ніж плюс 3 градуса І тут сильний вітер продуває холодним згори, де холодне. В общем, трохи політав на дроні, пальці замерзають, керувати неможливо. В общем, хотів тут біля дроном політати, біля оцих коренів, але... Не зміг, не можуть управляти і все, все мерзне. То я вирішив пішки пройтися. Дивіться. Це ж розумієте, колись тут був ліс, його викосили, це залили, це водохранілище. І це ось залишки. Гляньте яка краса. І тут ціле-ціле таке місто пеньків. Але по весні, коли тут повно води, це все знаходиться під водою. О, що миралейну о, що בנסתרות, גם שם איתנו, אבא שלי, הוא מלך העולם. אתה סולח, <מח> רק אליך עוד בורח, <מח> אבא, יום רויטטל. הוא שומר עלינו, הוא אוהב אותנו, הוא אבא של כולם. במלחמות שומר עלינו, בנסתרון גם שם איתנו, אבא שלי הוא מלך העולם Ще ж одне відео забув. Пам'ятаєте, я був на тому березі і дивився сюди. А тепер я звідси дивлюсь туди. І все завдяки тому, що я там десь проліз і трохи полежав по грязюці. А тепер все, буду стартувати в сторону хати. Зараз вже початок третьої. І враховуючи те, що 4 вже буде. Сонечко низько, вже буде холодно зовсім, то я якраз зараз поїду назад, щоб перевал взяти по такій більш-менш теплій погоді. Тому що сюди. Я не знаю, як тому китайському градуснику вірить, але було мінус 8 на великому перевалі, мінус 5 на маленькому. Тому я зараз буду стартувати додому, пообідав, все в мене добре. Вже не буду нікуди з'їжджати. Поїду вже на асфальт і додому. Якщо щось буде цікаве, то далі ще щось побачите. Може трошки ще щось побачите. Все, всіх обнімаю цьомою. Дякую, що були разом. Всім привіт месту за то, что мене привітіло. Спасибо этому этой красоте. Господи, спасибо тебе за то, что ты это стройка. Спасибо всем.